Раз. Вы с автоматикой погружены. Готово. Разведка боя. Я стою спиною к строю. Только добровольцы, шаг вперед. Нужно провести разведку боя. Для чего? Да кто там к черту разберет? Кто со мною, с кем идти? Так Борисов, так Леонов, да еще этот тип из второго батальона. Мы ползем к ромашкам, припадая. Ну-ка, старшина, не отставать. Ведь на фронте два передних края. Наша, вот он их передний край. Кто со мною, с кем идти? Так Борисов, так Леонов, да еще этот тип из второго батальона. Проволоку грызли без опаски. Ночью тьма и не видать низки. В 20 шагах чужие каски. С той же целью защитить мозги. Кто со мной, с кем идти? Так Борисов, так Леонов, да еще этот тип из второго батальона. Скоро будет Надя с шоколадом. В 6 они подавят нас огнем. Хорошо, нам этого и надо. С Богом потихонечку начнем. С кем обратно идти? Где Борисов, так Леонов? Да еще этот тип из второго батальона. Пулю для себя не оставляю. Сотно раскрыт, рассекречен дот. А этот тип, которого не знаю, очень хорошо себя ведет. С кем обратно ползти? Где Борисов, где Леонов? Это жив, это тип из второго батальона. На НП, наверное, в восторге. Но фуражки сняли из-за нас. Правильно считаешь, что двое в морге. Двое остаются про запас. С кем другой раз сети? Где Борисов, где Леонов? Слава Богу, жив этот тип из второго батальона. Я стою спокойно перед строем. В этот раз стою к нему лицом. Кажется, чего-то удостоен. Награжден и назван молодцом. С кем другой раз идти? Где Борисов, где Леонов? И парнишечка затих из второго батальона. Спасибо. Это был Высоцкий. Разведка боя. Про мясо давай. Это Король и Шут. За столом сидели мужики, мясо ели. Мясом конюх угощал гостей своих. Все расхваливали ужин, и хозяин весел был. А жене своей все время говорил. Ели мясо мужики, пивом запивали. О чем конюх говорил, они не понимали. Я узнал недавно, все вы, как ни странно, коню хриплым голосом проговорил. С моей бабою встречались втайне от меня, и поэтому всех вас собрал сегодня я. Ели мясо мужики, пивом запивали, о чем коню говорил, они не понимали. Я за ней не уследил, то моя вина. Но скажите, правда вкусная она? Ели мясо мужики, пивом запивали, о чем коню говорил, они не понимали. Спасибо. Yes.
Это опять Высоцкий. Вот твой билет, вот твой вагон. Все в лучшем виде одному тебе дано. В цветном раю увидеть сон. Трехвековое непрерывное кино. Все позади, уже сняты. Все отпечатки контрабанды не берем. Как херувим, стерилен ты. А класс второй не высший класс, зато с бельем. Вот и сбываются то, что пророчится. Уходит поезд в небеса, счастливый путь. А как нам хочется, как всем нам хочется не умереть, а именно уснуть. Земной перрон, не унывай и не кричи для наших воплей, он оглох. Один из нас уехал в рай, он встретит Бога, ведь есть, наверное, Бог. Ты передай ему привет, а позабудешь, ничего, переживем. Осталось нам немного лет, мы пошустрим и как положено умрем. Вот и сбываются то, что пророчится. Уходит поезд в небеса, счастливый путь. А как нам хочется, как всем нам хочется не умереть, а именно уснуть. И так прощай, звенит звонок. Счастливый путь хранит тебя на много лет. И если там и вправду Бог, ты все же вспомни, передай ему привет. Прощай, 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 прощай. Что еще? Про Одессу давай, наш город сегодня. У нас сегодня праздник. Я всех поздравляю, да, одесситов. Ну я спою песню про моряков. Посвящается морякам-подводникам. Кто о смерти скажет нам пару честных слов? Жаль нет черных ящиков упавших моряков. Карандаш ломается, холодно, темно. Капитан Колесников пишет нам письмо. Карандаш ломается, холодно, темно. Капитан Колесников пишет нам письмо. Нас осталось несколько на голодном дне. Три отсека взорваны, да три еще в огне. Знаю, нет спасения, но если веришь, жди. Ты найдешь письмо мое на своей груди. Знаю, нет спасения, но если любишь, жди. Ты найдешь письмо мое на своей груди. Могилой рваною дернулся застыл. На прощание разрубил стропы ржавых жил. Над волною пасмурно чайки корабли. На земле
на земле подлодка спит. Ну как далеко до земли, над волною пасмурно чайки корабли. На земле подлодка спит, но не родной земли. После случившегося долго будут врать. Расскажет ли комиссия, как трудно умирать? Кто из нас романтики, кто герой, кто чмо? Капитан Колесников пишет вам письмо. Кто из нас ровесники, кто герой, кто чмо? Капитан Колесников пишет нам письмо. Все. Спасибо. Я не люблю. А ты знаешь, я не люблю. Я знаю другого. Был шторм, канат рвали кожу с рук, и якорная цепь вишала чёрдом. Пел ветер песню дьявола, и вдруг раздался голос: человек за бортом. И сразу полный назад стоп-машина, живо спасти и согреть внутрь ему, если мужчина, если же нет, растереть. Я пожалел, что обречен шагать. Послушай, мне не ждать подмоги. Никто меня не бросится спасать и не объявит шлюпочной тревоги. А скажут полный вперед и ветер в спину. Будем в порту по часам. Так ему, сукину сыну, пусть выбирается сам. И мой корабль от меня уйдет. На нем должно быть люди выше сортом. Вперед смотрящий смотрит лишь вперед. Ему плевать, что человек за бортом. Я вижу, мимо суда проплывают. Ждет их приветливый порт. Мало ли кто выпадает с главной дороги за борт. Пусть море меня вынесет, а там шторм 9 баллов новыми деньгами. Мне шлюпку спустит за борт капитан, и обрету я почву под ногами. Они зацепят меня за одежду, значит падать одетому плюс. В шлюпочный борт, как в надежду, мертвою хваткой вцеплюсь. Я на борту, курс прежний путь. Меня тянут руки, души, папирос. И я уверен, если что-нибудь, не бросят груз спасательные матросы. Правда, скачкой у них перебор там. Штормы там, и от вах не вздохнуть. Но человеку за бортом там не дадут утонуть. Но человеку за бортом там не дадут утонуть. Спасибо. В ресторане на стенках сядут тут и там три медведя заколотые, витязь. За столом одиноко сидит капитан. Разрешите, спросил я, садитесь.
закури, извините, Казбек, не курю. Ладно, выпей, давай-ка посуду. Да пока принесут, пей, кому говорю. Будь здоров, обязательно буду. Ну так что же, сказал захмелев капитан, водку пьешь ты красиво, однако, а видал ты вблизи пулемет или танк, а ходил ли ты, скажем, в атаку? В 43-м под Курском я был старшиной, за моими плечами такое. Много всякого, брат, за моею спиной, чтоб жилось тебе, парень, спокойно. Он все пил и хмелел, он спросил про отца, он кричал, тупо глядя на блюдо. Я полжизни отдал за тебя, подлеца, а ты жизнь прожигаешь, паскуда. А винтовку б тебе, а послать тебя в бой, а ты водку тут хлещешь со мною. Я сидел, как в окопе под Курской дугой, там, где был капитан старшиною. Он все больше хмелел, я за ним по пятам, только в самом конце разговора я обидел его, я сказал: капитан, никогда ты не будешь майором. Немножко блатного фольклора. Я пел, нашептывал начальник из сыскной, да заложи всех, что ты воду мутишь. Скажи, кто в опера стрелял, и ты сухой, иначе сам себя на полную раскрутишь. А на заре олели снегири, и за решеткой и не серебрился. Сегодня утром не увидеть мне зари, сегодня я последний раз побрился. На суде я брал все на себя, откуда знать, как все это было. Я в хате был, и не было меня, когда мента Натаха замочила. И завтра будет ручеек журчать другим, и зайчик солнечный согреет стены снова. Ну а сегодня не увидеть мне зари, сегодня я последний раз побрился. На свидание руки разбросав, как крылья чайка, старенькая мама меня молила, падая в слезах, чтоб я сказал, но я упрям. Ах, мама, мама, ты мой адвокат, любов не бросишь, морды снег апрельский. Сегодня выведу на темный двор солдат, и старшина скомандует им целься. А за окном буянила весна, и воронок меня из зала выводили. И я услышал, как крикнула она: Алеш, не забуду до могилы. И завтра будет ручеек журчать другим, и зайчик солнечный согреет стены снова. Ну а сегодня скрипнут сапоги, и сталью лязгнут крепкие засовы. И завтра будет ручеек журчать другим, и зайчик солнечный согреет стены снова. Ну а сегодня скрипнут сапоги, и сталью лязгнут крепкий засов. Хлопці, дякуємо вам за концерт. Значить, будь ласка, ще два твори, і нам на сьому годину ще один концерт. Нас теж чекають хлопці. При всій повазі до вас. Слава Україні! Слава! Ваш благородий, госпожа удача, для кого ты добрая, а кому иначе? 9 граммов сердце, постой, не зови. Не везет мне в смерти, повезет в любви. 9 граммов сердце, постой, не зови. Эх,
не везет мне в смерти, везет в любви. Ваше благородие, госпожа разлука, мы с тобой друзья давно, вот какая штука. Письмецов в конверте, погоди, не рви, эх, не везет мне в смерти, повезет любви. Письмецов в конверте, погоди, не рви, эх, не везет мне в смерти, повезет любви. Ваш благородие, госпожа чужбина, жарко обнимала ты, да только не любила. Ласковые сети, постой, не зови, не везет мне в смерти, повезет любви. Ласковые сети, постой, не мани, не везет мне в смерти, повезет любви. Ваше высокоблагородие, госпожа победа, значит, моя песенка до конца не спета. Перестаньте, черти, клясться на крови, не везет мне в смерти, повезет любви. Перестаньте, черти, клясться на крови, не везет мне в смерти, повезет любви. Популярная песня, нравится моему комзвода. А я милого останній двір знаю, самый найкращий по походке. Он носит, носит брюки галифе, шляпу он носит на панаму, ботиночки он носит на риман, да со скрипом ботиночки, а шляпу он носит на панаму. Ботиночки он носит на риман. Зачем я вас, мой родненький, узнала? Ох, зачем? Зачем, зачем я полюбила вас? А раньше я ведь этого не знал. Теперь же я страдаю каждый час. Днем и ночью страдаю, раньше я ведь этого не знал. Теперь же я страдаю каждый час. Вот миленький уехал, не вернется. Уехал он, как видно, навсегда, навсегда. Домой ко мне он больше не вернется. Осталась только карточка моя. 9-12, домой в Москву он больше не вернется. Осталась только карточка моя. А я милого узнаю, да по походке. Он носит, носит брюки, брюки халифе. А шляпу он носит на панаму, ботиночки он носит на риман. Да со скрипом ботиночки, а шляпу он носит на панаму, ботиночки он носит на риман. Thank you.
можу забирати? Там ще можу. Здесь коробка.